последние солнечные деньки, начало октября, решил привести в порядок точок. Уже определились, где будет находиться будка. Домик пасечника, он уже стоит. Вот это я возле домика. Завезли вчера профнастил и вот перед самым отъездом решил выкосить вокруг будки. Страшная, конечно. Но зиму должна выстоять. Чтобы по весне быть отремонтированной. Вот она моя спасательница. Спасительница. Сколько ей выкошено. Ну это столб. Проводка. Осталось поставить счетчик. Вот на эти уголки. И провести вот в эту будку. Задача выкосить была не только для красоты, а и по весне палят ну, пожарная безопасность. Вот так.